Доброе утро. Аллеет у нас нынче закат к похолоданию. Я еще ничего, кроме кукурузы, не высаживала, но она и так на улице у меня стояла закаленная. Надеюсь, выживет. А все остальное у меня в домике стоит более-менее в тепле. Вот такие дела. Обещают даже минус. Но то в Новосибирской области, а мы южнее. Вдруг понесет. А мне все никак не дается мудрость. Мудрость о материнском благословении. Как у вас с этим, люди? Всем любви, мир.